В обычных сказках драконы воруют принцесс, а в этой наоборот. Не совсем, конечно, наоборот. Иначе получилось бы, что принцесса украла дракона, а она всего-навсего получила его в подарок от папы короля на свой 3-й день рождения. Вообще-то дракон не лучший подарок для маленькой девочки, пусть даже и принцессочки. Но этот тоже был еще совсем маленьким драконенком, даже крылья не отрастил. Так что с принцессочкой он сразу подружился и сильно к ней привязался. Принцессочка-драконенка тоже очень полюбила и везде таскала его за собой. Так что стали они, ну просто не разлей вода. Так и повелось. Принцессочка идет в парк гулять, и драконенок в припрыжку за ней. Принцессочка с учителями занимается, и драконенок тут как тут слушает. Принцессочка на бал, и драконенок рядом вертится. Ни на шаг от своей хозяйки не отходил. Правда, лет через 10, когда принцессочка, а с ней и драконенок подрастать стали, начались сложности. Драконенок вырос в полноценного дракона. Не только крылья отрастил, но и огнем дышать научился, а главное размером стал с целую комнату. Не бальную залу, конечно, а какую-нибудь кладовку, но все равно очень большой оказался. А принцессочка выросла в настоящую принцессу, красавицу, умницу и завидную невесту. Многие принцы, рыцари и прочие знатные люди рады были бы взять ее в жены, но ей никто из них не нравился. Все они казались скучными, приземленными и просто обыкновенными. А вот что действительно ей нравилось, так это только читать волшебные сказки, танцевать на балах, да гулять по парку. Она бы с удовольствием гуляла со своим верным драконом, но он был большой, поэтому приходилось гулять все больше вокруг него. В одной из таких прогулок она и пожаловалась дракону. «Представляешь, папа-король опять хочет, чтобы я знакомилась с каким-то принцем, а они все одинаковые, мне с ними скучно. Нет в них совсем ничего чудесного или интересного. Вот бы встретить настоящего принца из сказки». «А чем принц из сказки отличается от обычного принца?» – заинтересовался дракон, поднимая хвост, чтобы принцессе не пришлось его обходить. «Я даже не знаю». Принцесса начала наматывать локон золотистых волос на палец. «Но в нем должно быть что-то загадочное или необычное, и, конечно же, он должен быть прекрасным». «А, например, заколдованный принц достаточно загадочный и необычный?» – спросил дракон, задумчиво глядя в небо. «Это самый загадочный и необычный, какой только может быть», – воскликнула принцесса, отпуская локон. «Но такого вообще нигде, наверное, не найти». «Так вот», – заговорчески прошептал дракон, – «я заколдованный принц, самый настоящий». «Прекрасный». У принцессы даже дыхание перехватило от такой новости. «Симпатичный», – не стал перехваливать себя дракон. «А как же так вышло?» – все никак не могла поверить принцесса, что ты оказался заколдован. «Как во всех твоих сказках», – пожал плечами дракон. «Злая колдунья, которую мой папа-король не позвал на бал в честь моего 5-го дня рождения, заявилась без приглашения и заколдовала меня и весь замок заодно. Я превратился в дракона, а все остальные люди в замке в каменные статуи. Я тогда сильно испугался и из замка убежал в лес, где меня и нашел твой папа-король и привел сюда». «А что же с твоими родителями и их замком?» – забеспокоилась принцесса. «Пока я не верну себе прежний облик, все они так и будут стоять каменными статуями»,
и ждать чуда, вздохнул дракон. Ничего себе история, все удивлялась принцесса. А как же тебя расколдовать? А вот этого я не знаю, опечалился дракон. Я тогда очень сильно испугался и злую колдунью не дослушал. А может быть, она об этом и не говорила. Она могла, она же злая все-таки. Нам срочно надо это выяснить и тебя расколдовать. Решительно стукнула кулачком одной руки по ладошке другой принцесса. И всех в твоем замке спасем, и я получу своего прекрасного принца. Симпатичного, снова поправил принцессу честный дракон. С того дня принцесса засела за волшебные книжки. День и ночь она листала страницы, выискивая там все о том, как снимать проклятие, расколдовывать и превращать дракона в людей. В книгах об этом было написано удручающе мало. Про какой-то там этикет сотни свитков понаписали. Учить замучаешься, жаловалась принцесса дракону. А о действительно важных вещах ни страничечки. Дракон принцессе помогал чем только мог, а единственное, что он мог, это выслушивать жалобы и сочувствовать. Но уж это он делал очень старательно и изо всех сил. Спустя месяц принцесса пришла к дракону не только с жалобами на неразборчивый почерк авторов книг, но еще и с листком бумаги. «Вот все, что нашла в нашей дворцовой библиотеке», сообщила она, сидя на драконьем хвосте и болтая ногами. «Целых 3 способа дать дракону человеческий облик». «И какие же?» – поинтересовался взволнованный дракон. Первый начала загибать пальчики принцесса. «Это искупаться в драконовом озере. Карта прилагается», – поспешила она уточнить. «Хороший способ», – одобрил дракон. Второй загнула еще один пальчик принцесса. «Это проглотить драконий камень, который хранится у самого главного волшебника в его высокой волшебной башне». «Тоже можно попробовать», — согласился дракон, «если он камень отдаст». «А вот с 3-м способом ничего не понятно», — расстроенно закончила принцесса. «О нем нигде ничего толком не сказано, только то, что он есть, а уж он-то точно всегда помогает». «Ничего, у нас и так целых 2 способа есть». Дракон был полон решимости. «Начнем с них, а там видно будет». «А как же мы начнем?» – удивилась принцесса. «Выбирай», – предложил дракон. «Куда полетим завтра? К Драконову озеру или к башне главного волшебника? Лично я предлагаю озеро. Мокнуть, правда, не очень хочется, но его хотя бы точно уговаривать не придется». «А как же мы туда доберемся?» – шмыгнула носом принцесса, спрыгивая с драконового хвоста. «Оно знаешь, как далеко?» «А вот так», – сказал дракон, расправил крылья и взлетел. Он сделал круг вокруг самой высокой башни замка и вернулся обратно к принцессе. «Ничего себе! Это когда ты так научился летать?» – восхитилась принцесса. «Когда в твой класс стал плохо помещаться», – признался дракон. «Пока тебя учили всяким танцам и математике, я учился летать. Сам». «Какой же ты молодец!» – похвалила дракона принцесса. «Тогда я пойду и прикажу подготовить все к нашему завтрашнему полету». Папа-король идею о полете на драконе воспринял без восторга. Но принцесса умела настоять на своем, и всего лишь после 2 чистых хрустальных слезинок папа-король растаял и все разрешил. Он ведь очень любил свою дочь-принцессу. И на следующий день принцесса верхом на драконе отправилась в сторону Драконового озера. Лететь туда пришлось несколько часов,
Так что принцесса очень порадовалась своей дальновидности и успела в полете закусить прихваченными бутербродами. Дракон тоже был бы не против что-нибудь съесть, но ему в полете это сделать было бы гораздо сложнее. «Ничего», – успокоила его принцесса, думая о том, что если у нас все получится, то на обратном пути я поделюсь с тобой своими бутербродами. Дракон с доводом принцессы согласился, и путь продолжил с надеждой в сердце, не обращая внимания на бурчание в животе. Несколько часов в полете за разговорами пролетели быстрее, чем можно было подумать, и принцесса с драконом все же добрались до конечной точки своего путешествия. Драконово озеро оказалось совсем небольшим, идеально круглым и совершенно прозрачным, словно горный хрусталь. Дракон сел на пологий песчаный берег и огляделся. Принцесса легко спрыгнула с его спины и побежала намочить ножки в прохладной воде. «А тут красиво», — заметила она, — «тихо, спокойно, и ивы по берегам такие выразительные. Ну ты готов?» «Да», — сглотнул дракон. «Главное, не волнуйся», — воодушевила его принцесса, — «все будет хорошо». Дракон только молча кивнул и вновь поднялся к небесам. Сделав головокружительный кульбит под облаками, он камнем бросился вниз и, подняв тучу брызг и высокие волны, скрылся под водой в самом центре озера. Принцесса вскрикнула, когда докатившаяся до берега волна накрыла ее чуть ли не с головой, но не отвела взгляда от водоема. На поверхности показалась голова дракона. Голова фыркала и отплевывалась, и совершенно точно не принадлежала принцу, пусть даже и не прекрасному. «Ничего не вышло», — сообщила голова дракона, хотя там внизу очень красиво. «Это не беда», — помахала ему принцесса, — «плыви сюда». Конечно, ничего не вышло, раздался откуда-то сбоку третий голос. Только водичку зря расплескал. С большим удивлением принцесса обнаружила сидящую на ветках ивы русалку. «Ух ты!» — восхитился смешно загребающий лапами дракон, подплывая к берегу. «Впервые вижу настоящую живую русалку. А что ты тут делаешь?» «Живу», — лаконично объяснила русалка. «И совсем не впервые вижу здесь настоящего живого дракона. Дайте-ка угадаю, что вы тут делаете». «Пытаемся расколдовать дракона», — объяснила принцесса, не дав русалке угадать самой. «В книгах написано, что если окунуться в воду драконового озера...» «Знаю я, что там написано», — отмахнулась русалка. «И чего не написано, тоже знаю. Ты в дракона сам превратился?» «Как бы я мог превратиться сам?» – удивился дракон. «Да мало ли», – пожала плечами русалка, – «по глупости, по невнимательности, по жадности. Вариантов-то много». «Нет», – помотал головой дракон и объяснил. «Меня колдунья заколдовала». И зачем-то уточнил: «Злая». А это значит, что в озере, сколько бы ты ни плескался, ничего не выйдет. Оно превращает в людей только тех драконов, которые заколдовались сами, сообщила русалка, соскальзывая с ветки в воду. Счастливо просушиться. И тебе счастливо поплавать, помахала ей рукой вслед воспитанная принцесса, пока дракон выбирался на берег. Принцесса набрала по берегу озера веток, мха и сухой травы. Дракон прицельно плюнул на эту кучу огнем, и на берегу возник небольшой, но симпатичный костерок, у которого смогла согреться промокшая и уже изрядно продрогшая принцесса.
Во всем есть свои положительные стороны. Не унывал дракон, подставляя костерку то одну лапу, то другую. Если бы я сейчас превратился в человека, то нам было бы очень непросто возвращаться домой пешком. А так я тебя легко домчу. Правильно, согласилась принцесса, мелко дрожа на прохладном ветерке. У нас еще есть драконий камень, а если и он не поможет, будем дальше искать. Принцесса и дракон еще долго сидели у костра, пока не согрелись окончательно. Дракон убедился, что принцесса не простынет от ветра во время полета, и они отправились домой. Вот так и вышло, что вечером в замок принцесса вернулась не с женихом, зато быстро и с планами на следующий день. В планах этих было посещение башни самого главного волшебника. Наутро принцесса с драконом снова отправились в путь. Правда, на этот раз цель их путешествия лежала гораздо ближе. Башня самого главного волшебника находилась недалеко от столицы, в которой, разумеется, жили папа-король и принцесса, а с ними и дракон. Поэтому не прошло и часа, как путешественники оказались в саду, разбитом вокруг высокой башни. Сад совершенно точно был волшебным. Растения самых фантастических и необычных форм и расцветок шевелились и шуршали, хотя ветра не было. Крохотные птички, сверкающие всеми цветами радуги, порхали с цветка на цветок. Огромные, как тарелка, бабочки с искрящимися крыльями неторопливо летали среди могучих деревьев. Принцесса чуть не забыла о главной причине своего визита, засмотревшись на красоту вокруг. И даже дракон, судьба которого могла решиться в этом необычном саду, потрясенно вертел головой по сторонам. Тропинка велась среди причудливых деревьев, цветов и трав. Дракон и принцесса медленно брели по ней к башне, разглядывая чудеса вокруг. Башня также впечатляла своим видом. Она была выше самых высоких крыш замка принцессы и выполнена из прекраснейшего мрамора всех цветов радуги. А узоры и магические символы на ней были выложены белоснежными ракушками, привезенными специально с далекого синего моря. Массивные резные двери из редкого и очень дорогого черного дерева медленно отворились, и на высоком крыльце появился сам владелец местных красот. Как и положено самому главному волшебнику, он был суров и стар. Длинная седая борода свисала почти до самой земли. В руках самый главный волшебник держал деревянный, потемневший от времени посох, весь изрезанный сложными письменами, на каком-то давным-давно всеми забытом языке. Темно-синий балахон и высокая остроконечная шляпа, расшитые серебряными звездами, завершали его грозный таинственный образ и подчеркивали неожиданную для человека такого возраста яркую синеву глаз, глядящих цепко и внимательно. «Добрый день, ваше высочество!» — поприветствовал он немного оробевшую принцессу. «Здравствуйте, господин волшебник!» — сделала книксон принцесса. Не разбирающийся в тонкостях этикета, дракон ничего не стал говорить, а только молча склонил свою огромную голову. «Не буду спрашивать о причине вашего визита», — продолжил самый главный волшебник, «потому что она мне известна». «Известно?» — от неожиданности перебила волшебника принцесса. «Но откуда же?» «Ваше высочество, но я все-таки волшебник», — самодовольно улыбнулся старик, поглаживая свою длинную бороду. «Я много чего знаю и не меньше умею, а особенно хорошо у меня получается предсказывать ближайшее будущее». «Значит, вы нам поможете?» — с надеждой спросил дракон.
Волшебник с сочувственным видом покачал головой. «Я бы с удовольствием вам помог», – ответил он, – «но, боюсь, я не смогу этого сделать». «В чем же дело?» – расстроилась принцесса. «Вы не можете отдать нам драконий камень? Или у вас его нет? Или в книгах снова оказалась ошибка, и он не подействует так, как надо?» «Именно так, ваше высочество», – вздохнул самый главный волшебник. «Именно так. В ваших книгах было сказано, что дракон, проглотивший драконий камень, превратится в человека. Верно?» «Верно», – согласилась принцесса. «Точно так там и было написано». «Но там не говорилось об одном интересном нюансе», – развел руками самый главный волшебник. «Это срабатывает, только если дракон никогда раньше не был человеком. Вот если бы вы хотели зачем-то превратить обычного дракона в человека, драконий камень был бы как раз тем, что вам бы для этого потребовалось. Но этот дракон, самый главный волшебник, указал посохом на дракона, когда-то уже был человеком. Все, что сделает с ним драконий камень, подарит неприятную тяжесть в желудке. Так что не стоит даже и пытаться. Я уже однажды ставил подобный эксперимент». «Как же так?» – опечалилась принцесса. «Неужели мне не удастся расколдовать дракона?» «Так далеко в будущее я не заглядывал, ваше высочество». Самый главный волшебник внимательно посмотрел на поникшую принцессу и погрустневшего дракона. «Но вы ведь, кажется, знаете о третьем способе вернуть дракону человеческий облик». «Я о нем только слышала», – вздохнула принцесса. «Может быть, вы знаете, в чем его суть?» «Отнюдь», – вздохнул самый главный волшебник. «Я не могу помочь вам ни знаниями, ни драконьим камнем. Зато я могу угостить вас чаем. Хотите чая?» «Нет, спасибо», – отозвался упавший духом дракон. «Мы лучше полетим домой». «Да, спасибо за приглашение, но мне нужно скорее выяснить, в чем же состоит этот третий способ», – поддержала дракона принцесса. «Так что мы лучше поспешим». «Счастливого пути и удачи вам», – напутствовал их самый главный волшебник. «Я уверен, вы, ваше высочество, найдете правильный ответ». Принцесса и дракон грустно попрощались с самым главным волшебником и действительно отправились домой. На обратном пути они оба молчали, погруженные в свои мысли и терзания, и дорога назад показалась им куда длиннее, дольше и безрадостней. Вечером того же дня принцесса пришла навестить своего дракона. «Я весь день просидела над книгами», – пожаловалась принцесса, – «и по-прежнему ничего, ни одной, даже самой маленькой подсказочки». «А может быть, меня совсем нельзя расколдовать?» – поднял на нее печальный взгляд дракон. «И я до самой смерти буду драконом. В конце концов, это не так уж и плохо, ведь пока я дракон, я могу летать и катать тебя, дышать пламенем». «Не переживай», – похлопала его по чешуйчатой лапе принцесса, «и выкинь из своей головы эти невеселые мысли. Я попросила у папы короля доставить в замок все-все-все волшебные книги, которые только есть в нашем королевстве. Я хоть сколько времени потрачу, но найду способ. Друзей в беде не бросают, а ты же мой самый лучший и настоящий друг». «Правда?» – обрадовался, услышав последнее признание дракон. «Конечно, правда», – улыбнулась принцесса и, пристав на цыпочки, чмокнула дракона прямо в чешуйчатую щеку. И произошло чудо. Рой ярких разноцветных искорок окутал дракона, да так, что он совсем пропал из виду. А когда искры исчезли, на месте дракона стоял высокий статный юноша. «Браво, ваше высочество!»
– услышала принцесса за спиной голос самого главного волшебника. «Я не сомневался, что вы найдете верный способ. Любое, даже самое сильное проклятие всегда побеждает любовь. И поцелуй прекрасной принцессы». «Как же так?» – удивленно рассматривала юношу принцесса. «Вы знали и нам не сказали». «Знал», – улыбнулся самый главный волшебник, «но догадаться вы, ваше высочество, должны были сами, иначе магия бы не сработала». «А что вы тут делаете?» – подал голос юноша. «Разве вы не должны сидеть в своей башне?» Не мог отказать себе в удовольствии посмотреть на волшебное превращение и отправился следом за вами двоими, как только вы покинули мой сад. Развел руками самый главный волшебник. И не прогадал, вы уж простите старика. Но принцесса его уже не слушала. Она во все глаза рассматривала стоящего перед ней принца и никак не могла поверить, что это и есть настоящий облик ее любимого дракона, к которому она так привыкла с самого раннего детства. «Так ты все-таки принц», — выдохнула наконец принцесса, «самый настоящий принц». «Симпатичный», — смущенно уточнил принц. «Прекрасный», — счастливо улыбнулась принцесса и кинулась обнимать своего принца. Принц с принцессой на следующий же день отправились в родной замок принца, где все каменные статуи превратились обратно в живых людей. И папа-король обнял своего уже совсем взрослого сына со слезами радости на глазах. Папа-король принцессы тоже был доволен, ведь он не только нашел достойного мужа для своей дорогой дочери, но и обзавелся отличным новым другом-королем и замечательным союзным королевством по соседству, а такое всегда очень радует королей. На свадьбу пригласили всех жителей обоих королевств, а отдельные важные места приготовили для русалки из Драконьего озера и самого главного волшебника. И злую колдунью тоже в этот раз пригласить не забыли. И более того, даже очень ее благодарили. Ведь если бы не ее проклятие, кто знает, встретились бы когда-нибудь принц с принцессой. Злая колдунья от таких благодарностей тут же растаяла, пообещала больше никогда не делать злых дел, стала доброй волшебницей и побежала скорее знакомиться с самым главным волшебником. А принц и принцесса не отрывали друг от друга влюбленных взглядов и были совершенно счастливы. Пышный дворцовый сад даже в сумерках был ярок и роскошен. Светились декоративные фонари на ветках древних деревьев. Переливалась тысячами бриллиантов вода в подсвеченных фонтанах. Дурманили ароматом редкостные цветы, кокетливо склоняя головки к паре, прогуливающейся по дорожке, посыпанной мелким золотым песком. Высокий блондин с узкой талией и широким разворотом плеч был царственно хорош. Изысканные черты лица, в которых мужественность смешалась с утонченностью, свойственной древней крови, тяжелые льняные кудри, яркая синева глаз. Даже бесценные фамильные украшения, наголовный обруч, тяжелая цепь и перстни работы древних мастеров меркли в сравнении с его красотой. Спутница его была под стать. Нежная прелесть ее тонкого стана и округлых форм, дивных очертаний розовый рот, чуть приоткрытый, словно в легком изумлении, томный свет зеленых очей и вздернутый тонкий носик. Все в девушке было исполнено неизъяснимого шарма. Вот только на личике ее застыло выражение вежливой скуки, способной убить вернее выстрела из арбалета. «Тиа, любимая»,
проникновенным голосом позвал юноша. «Да, Рик», любезно, но все с той же плохо скрываемой скукой откликнулась девушка. Спутник нежно приобнял ее, едва касаясь, пальцами провел по щеке. Красавица не вырывалась, не отстранялась, но скука и не думала отступать. «Что не так, Тиа?» — с болью спросил молодой принц. «Что изменилось? Почему ты так холодна со мной? Неужели ты...» Голос почти сорвался, но юноша нашел в себе мужество закончить вопрос. «Разлюбила. Ты, любовь которой сняла заклятие, вернула мне и моим приближенным человеческий облик». Молчание, оставшееся после вопроса, пролегло пропастью между двумя, которые были прежде столь близки. Разбивая его, девушка заговорила. «Прости, Эрик, я не знаю, совсем запуталась», — вздохнула Тиа, никогда не умевшая обманывать. «Ты очень красивый, добрый, щедрый, умный, только что?» «Я скучаю по нему», — выпалила девушка, и прежде чем Рик начал бешено ревновать к неизвестному сопернику, закончила откровенно, как на исповеди. «Потому, каким ты был, и ничего не могу с собой поделать. По твоей его силе, потому как ты рычал, когда мы были вместе, по запаху, такому горячему и пряному, по золотой шерсти, которую я расчесывала частым гребнем, по кисточке на хвосте, которой ты щекотал меня». «Скучаешь?» — совершенно растерялся принц. «Одно дело реальный соперник, прошлый или настоящий. С ним можно бороться, вызвать его на дуэль, услать из страны, предложить денег, чтобы он сам рассорился с любимой. Но как бороться с призраком памяти о самом себе, Рик не знал. И что самое скверное, не знала и Тиа. Она пыталась, честно, пыталась и проигрывала. С каждым днем молодой принц все сильнее ощущал, как теряет свою единственную любовь, ту, что ему дороже самой жизни. Она утекала сквозь пальцы водой. «Прости», — Тиа покаянно вздохнула и повинно повесила голову. Черные кудряшки, будто посмеиваясь над огорчением хозяйки, весело заплясали. Дружеское расположение, которое девушка испытывала к принцу Эрику, ни в какое сравнение не шло с той бурей чувств, пробуждавшихся при одном взгляде на львенка. Именно так она шутливо называла возлюбленного за пушистую кисточку на хвосте. До того прославляемого герольдами и министрелями мига, когда спало проклятие рассерженной феи Изольды. Мига, когда Румалия обрела принца, о возвращении которого мечтала. А она, Тиа, потеряла любимого. «Я найду способ вернуть твою любовь», — поклялся принц, касаясь губами смолянистых волос избранницы. «Чего бы мне это ни стоило». Словно ставя печать подтверждения на его словах, в небе взорвался первый малиновый цветок фейерверка. Запечатлев еще пару пылких поцелуев на тонких пальцах возлюбленной, Эрик отправился на розыски придворного мага королевства. Старик Альбур сидел на ветке громадного дуба-великана, самого большого дерева в парке, кушал соленые орешки и улыбался, созерцая людскую суету, любуясь фейерверком. Поговаривали, этот дуб уже возвышался здесь, когда ни парка, ни дворца не было и в помине. Мальчишкой Эрик любил сидеть рядом с волшебником и болтать обо всем на свете. Поднявшись по веревочной лестнице, его высочество в парадно-бальном облачении опустился на ветку рядом со старым Альбуром. Старик закинул в рот очередной орешек из стоящей рядом мисочки и улыбнулся принцу.
мне очень нужен твой совет. Выдержав пару минут молчания, выпалил наследник Румалии. Левое ухо мага дернулось, показывая внимание к собеседнику. «Альбур, ты можешь превратить меня назад в чудище», – выпалил Эрик. «Во-первых, малыш, трансфигурация живых и разумных созданий не мой конек. Во-вторых, возникает вопрос, зачем? И в-третьих, если ты добьешься своего, взвесил ли ты все последствия?» «Тиа!» – вцепился в свои локоны принц с такой силой, будто решил повыдергивать все волосы с головы. «Она любит меня того, а не это тело». «Странная девушка», – протянул старик, разжевав еще один горько-соленый орешек. Каждый раз сталкиваясь с непредсказуемостью женских поступков, радуясь, что не женился. «Мне нет жизни без нее, Альбур», – вздохнул принц и тут же, загоревшись идеей, спросил: «А иллюзию ты наложить можешь?» «Иллюзию-то могу», – степенно согласился маг, – «только это бесполезно. Твоя странная девушка любит, а любящий глаз видит сквозь иллюзии, наведенные на объект любви». «И что мне делать?» – в отчаянии возопил наследник престола, пристукнув кулаком по ветке. «Его Величество Король мне точно жалование урежет», – поделился с пространством догадкой Альбур и, почесав черепушку под коротким ежиком белых волос, предложил юному безумцу вполне безумный выход. Тот принял его с готовностью, так же, как и созданное магом окно телепорта, пункт назначения самой чащу дикого древнего леса. Там в окружении пышных розовых кустов выше человеческого роста стояла башня. Что розовые кусты не только ароматны, но и весьма колючие, Эрик понял в первый же миг. Будущий правитель Румалии мечом прокладывал себе дорогу к подножию башни. Зеленый сок тек реками крови, головки цветов падали на плаху, а Рик все рубил и рубил. До тех пор, пока весь потный в разодранных остатках праздничного наряда не добрался до стен башни из фиолетового камня. До стен, дверей тут не было. Окон, исключая одно, на самом верху, тоже. «Фея Исольда!» – заорал молодой принц, запрокинув голову в вечерний сумрак неба. «Фея Исольда, светлых дней и дивных ночей! Я прошу разговора. Это вопрос жизни и смерти». Ответа не последовало, если не считать таковым крики вспугнутых птиц, успевших устроиться на ночлег. Рик орал еще с полчаса, сломал язык на высокопарно-вежливых оборотах и чуть не растянул мышцы шеи. Вдруг фиолетовые камни башни обрели плотность воды и втянули принца внутрь. Выкинула Буяна на каменный пол в комнате на вершине башни. Там ярко полыхали бревна в камине. В уютном кресле сидела женщина и курила трубку. Исольда, ровесница Альбура, все еще была чудо как хороша. В каштановых волосах не проблескивало ни единой седой прядки. Морщины не легли на лицо. Зеленые глаза сверкали по-кошачьи ярко. Ноздри тонкого носа раздувались. Фея изволила гневаться. Она вообще не любила принимать посетителей в башне, а уж тем более не любила тех, кто нарушал тишину ее обители. Захотел снова в шкуру чудовища. Ледяной голос резал теплый воздух осколком стекла. «Да!» – честно и радостно брякнул Рик, приподнимаясь. А пол его приложила на совесть, но лежать плашмя перед женщиной не позволяло воспитание. Принц в подранных розовыми кустами одеждах еще и отвесил даме придворный поклон. Опешившая Исольда моргнула и подавилась ароматным дымом.
Откашлявшись, фея аккуратно опустила трубку на подставку и переспросила: «Что?» «Да», — рявкнул Эрик погромче, чтобы старая Грымза услышала наверняка. В окнах жалобно звякнули стеклышки витража. Теперь Исольда уставилась на принца почти с жалостью. Похоже, бедный парень рехнулся. Метаморфозы плоти и долгое пребывание в полузверином обличье не прошли бесследно для сознания. «Мне очень надо, прошу», — взмолился Эрик и опустился перед феей на одно колено. «Фея Исольда, смилуйтесь, или жизнь моя не имеет более смысла?» Женщина озадаченно хмыкнула, совершенно не понимая, какой глубинный смысл может обрести жизнь, если из симпатичного парня принц вновь превратится во внушающего ужас монстра. Принц выложил темной фее все как на духу и уставился на могущественную волшебницу глазами, исполненными страстной надежды. Исольда, кусавшая губы все то время, пока Рик излагал ей суть горькой проблемы, таки не выдержала и расхохоталась. Давно она так не веселилась и не смеялась от всего сердца. 5 минут искреннего хохота, наверное, первые за последнюю 100 лет, стоили награды. Все еще усмехаясь, фея махнула на принца рукой. Проявились и сверкнули за спиной волшебницы серебристо-черные крылья. От их трепетания поднялся серо-черный вихрь, подхвативший и закруживший парня, выкручивая его наизнанку. Из башни странного фиолетового камня исчезал человек, а на ветку дуба великана, раскинувшего лапы под звездным небом, приземлилось чудовище, в коем причудливым образом сплавлялись черты грифона, змеи и мантикоры. Ширина ветки не была рассчитана на эдакую громадину, и если бы не крепкая рука старого мага, ухватившего принца за шкирку, лететь бы ему до самой земли. «Получилось!» — оскалил в восторженной улыбке клыки Рик. Раздвоенный язык мелькнул меж острых белых кинжалов. Угнездившись на дубе, принц хрустом потянулся, против воли радуясь позабытому ощущению мощи, тряхнул гривой и надежно обернул ветку сильным хвостом. «Спасибо, Альбур!» «Исольду благодари, мальчик!» — хмыкнул маг и добавил: «И Тею!» «И Тею!» Вбирая ночной воздух, пробуя его на вкус чутким носом, различая тысячи позабытых ароматов, эхом откликнулся Эрик и признал: «Она права, моя девочка, куда больше права, чем я думал. Я уже не могу быть счастливым человеком, если был другим. Пытался ради мамы с отцом и ради нее, а не могу. Я тоже тосковал по прежним временам проклятия. Мне удобнее в шкуре чудовища. И если Тея любит меня таким...» Рик запрокинул массивную голову к ночному небу и издал ликующий рев. Вновь набрал полную грудь воздуха и снова заревел. В этом крике было торжество жизни, сознание собственной силы и гордость. А к дубу, позабыв надеть туфельки, не позаботившись о подобающем платье и прическе, в одной рубашке бежала Теа. В глазах ее, теперь Рик видел сквозь ночь без труда, плясало пламя надежды и искренней страсти. Она, услыхав голос любимого, неслась, не разбирая дорог. Эрик радостно оскалился. Вмиг массивная, движущаяся с удивительной грацией тень слетела с дуба. Плача и одновременно смеясь, лепеча: «Ты вернулся, вернулся!» Девушка повисла на шее своего любимого чудища. Оно с удивительной нежностью приняло возлюбленную в объятия. Пушистый кончик хвоста игриво огладил спину невесты.
А иллюзию я все-таки сделаю. Почесав подбородок, задумчиво сообщил ночному саду и двум счастливчикам под деревом Альбур. Государству все еще нужен наследник, а владыкам сын. Такой, чтобы не страшно показать подданным и послам.